Всем надо слушать эту тему внимательно сегодня. Вам нельзя пропустить эту проповедь сегодняшнюю. Вам надо конспектировать и передать вашим родственникам. У кого проблемы с зубами, пожалуйста, положите руку, Господь прикасается к вам. Я повелевал прекратиться этим болезням. Проблема в спине, в середине спины, я повелеваю этой болезни прекратиться во имя Иисуса. Вам надо купить эту кассету заранее, я говорю, и подарить вашим друзьям. И для себя тоже слышат много раз. Я проповедую на теме успех во всем. О чем я проповедую? Успех во всем. Откройте, пожалуйста, со мной Псалом 118. Я вижу наши пастыря здесь. Как вы рано так успели, особенно пастор Ольга. Так быстро закончились, да? Раньше вы приходили поздно, позже. Ага. Хорошо, ради вас видеть. Пастор Галия тоже. Амин. Пастор Луда. Ради вас видеть. Пастор Вячеслав тоже, или как его? Влад, короче. Я рад вас видеть. Амин. Успех во всем. Это реальность. 118 Псалом. 118 Псалом. Сделайте меня тише чуть-чуть. 118 Псалом. 97 стиха по 104 стих. 97 стиха по 104 стих. 97 стиха по 104 стих. Как люблю я закон Твой. Весь день размышляю о нем. Заповедью Твоею я соделался мудрее. Ты соделал меня мудрее врагов моих. Ибо она всегда со мной. Я стал разумнее всех учителей моих. Ибо размышляю об откровениях Твоих. Я сведущ более старцев, ибо повеления Твои храню. От всякого злого пути удерживаю ноги мои, чтобы хранить слово Твое. От судов Твоих не уклоняюсь, ибо Ты научаешь меня. О, как сладкие гортани моей слова Твои, лучше меда устам моим. Повелениями Твоими я вразумлен, потому ненавижу всякий путь лжи. Успех во всем. Успех во всем. Успех – это визитная карточка каждого человека. Каждый человек стремится к успеху. Каждый человек хочет иметь успех в жизни. Мы стремимся к успеху, поэтому мы поступаем в школу. Стремление к успеху – это то, что побуждает нас не остановиться после школы, но идти дальше, поступить в институт или университет. Мы все имеем желание отличиться в жизни. Мы все имеем желание иметь успех на работе. Мы желаем иметь успех в личной жизни. Мы желаем быть успешным в окружающем, в обществе. Успех – это мечтание, это заветная, или как мы говорим, заветная мечта, желание каждого человека. Мы все желаем, мы мечтаем об этом, поэтому мы работаем, чтобы быть успешными, чтобы быть счастливыми. Счастье приходит с успехом. Успех и счастье – неразделимые понятия. Бог не может пренебрегать такое важное необходимость жизни человека. Бог не может запретить людям быть счастливыми.
И Бог не может видеть эту нужду и не реагировать на нее. Во-первых, Бог создал успех. Бог образовал понятие, которое мы сейчас называем успехом. Если это от Бога, Бог, значит, разбирается в том, что такое успех. Кто из нас, присутствующих, желал бы быть успешным в жизни? Мы все желаем быть успешными в карьере, в профессиональном плане, служение Богу и в личной жизни. Не так ли? Если оно так нужно всем нам, то нам надо выяснить, что Бог говорит об этом. Бог стоит за успехом. Бог не против успеха. Бог хочет, чтобы мы, как его дети, особенно были успешными. Это не воля Божья, чтобы мы с вами просто существовали как заурядные люди, как остальные люди. Бог хочет, чтобы мы, как люди, именуемые по Нему, по имя Бога, люди, которые называются по Богу, чтобы отличительная карточка наша, визитная карточка, был успех. Давайте скажем, я, будучи верующий, обязан быть успешным в жизни, обязан успевать в жизни. Потому что я рожден от Бога. Я обречен к успеху. Из этих людей, за кого я молился, у кого был, те, которые были на сцене, у кого рак были, у кого из вас, был ли кто-нибудь из вас, у кого рак по легкий, рак легкий, из тех, которые были на сцене? Был ли кто-то, у кого был рак легкий? Из тех, за кого я молился? Вы? Я не молился за вас, вы же не выходили на сцену. Короче, потому что я удивляюсь, почему Бог опять не показывает. Бог хочет помолиться, чтобы я молился за человека, у кого рак легкий. Вы не выходили. Поэтому Бог хочет, чтобы я молился за вас. Короче, положите руку на себя. Я постанавливаю вам здравие и исцеление во имя Иисуса. Аминь. Потому что мы родились от Бога, мы можем быть успешными. В Слове Божьем, в Слове Своем, Господь закладывал все, что необходимо для успеха в жизни человека. Господь спрятал в Библии, Господь скрывает в Слове Своем все, что необходимо для успеха. Нам надо только раскрыть его. Написано, что это дело царя, это дело Творца, скрывать дело, но это дело царя. Мы, это наше дело, раскрывать его. Бог скрывает, я думаю, что слишком громко опять, было нормально. Бог скрывает его тайны. Он спрятал их в Библии. Все есть в Библии. Все, что нам надо для жизни и благочестия, есть в Библии. Все, что нам надо для процветания и успеха, есть в Библии. Но все спрятано там в Библии. Но это наша обязанность разыскать, искать волю Божью, искать Библию и раскопать это для себя. Аминь. Я дам нам сегодня одно очень важное ключ к успеху. Это работает и будет работать только для тех, которые уже спасены. Если вы еще не спасены, вы еще не отдали свою жизнь Господу, то вообще речь не идет об успехе для вас. Первое, то, что вам надо делать, это показать, принять Иисуса. А потом вы сможете иметь успех. В Слове Божьем Бог ложит шаг за шагом, что нужно нам, чтобы быть успешным. Поэтому 130 стих говорится именно о Слове Божьем. 130 стих говорит, что как сладкие гортани моей слова твои, лучше меда устам моим. То есть Слово Божье начинает принести нам пользу,
Слова Божье начинает быть благословением для нас во всех направлениях жизни. Именно тогда, когда мы влюбляемся в это слово. Именно когда мы уже полюбим это слово. И когда мы начинаем ценить Слово Божье. Написано, что ни одно слово Бога не было написано по воле человеческой. Что нас Дух Божий двигал святых людей, чтобы они писали по вождению Бога, по руководству Бога. Это все было вдохновенно Богом. Бог написал эту Библию для нас. И, братья и сестры, есть момент Бога в Слове Божьем, когда Слово начинает стать для вас как мед. Вы когда-нибудь пробовали мед? Когда вы начинаете получить наслаждение от Слова Божьего. Вы считаете, и вы не можете оторваться. То есть, когда вы доходите до такого времени, что вы специально уделяете время Слову Божьему, изучать и считать, и получить наслаждение оттуда, тогда чудеса начнут происходить непрестанно в вашей жизни. Библия говорит, что Слово Божье есть мед. Для большинства членов нашей церкви мы это еще не попробовали. Мы еще не дошли до этого. Мы еще не дошли до уровня изучения слова, чтобы она стала вкусна, как мед. Если вы еще не дошли туда, я ободряю вас начинать копаться в Библии, как никогда. Пока оно не станет сладким для вас. Аминь. Почему слово может стать сладким, как мед? Это потому, что когда ты будешь читать Библию, ты начинаешь обнаруживать такие интересные вещи, такие истины, такие глубины, которые начинают говорить тебе непосредственно. У тебя начинает быть такая радость внутри, в отличие от меда физического, который дает сладости рту, рот и языку нашему. То это начинает давать такое наслаждение, радость, удовлетворение твоему внутреннему человеку. Ты начинаешь чувствовать, что кто-то говорит тебе. Это слово становится медом, потому что ты начинаешь открывать такие темы. Допустим, тема об успехе. Ты начинаешь находить, что тебе нужно делать, чтобы быть успешным. Допустим, о процветании. Ты начинаешь читать Библию и находить, что слово говорит непосредственно тебе о том, что нужно делать, чтобы процветаться. Когда слово становится медом, это тогда, когда слово начинает открываться тебе так, что ты будешь знать, что тебе нужно делать с твоим мужем или с твоей женой, чтобы иметь счастливую жизнь. Когда слово открывается, тогда для нас оно приобретает вкус. Напишите себе это. Если ты просто читаешь Библию, и Библия тебе не открывается, жалко таким людям. Жалко. Мы должны искать и копаться в Библии, пока оно не станет для нас медом. Кормит нас, насытит нас. И еще дать нам вкус и сладости. Вот. И это такая любовь к Богу, такое отношение к Слову непременно приведет вас, когда мы знаем, что точно, я знаю, что я буду успешным. Я знаю, что я дойду до высоты. Я знаю, что мне делать, я знаю, что у меня будет хорошая жизнь. Я знаю, что у меня получится в жизни. Я знаю, что у меня будет хорошая семья. Допустим, еще 6 лет до того, как я познакомился с моей женой, я знал, что у меня не будет проблем в семье. Почему я мог это говорить? Я не знал, кто моя жена будет. Но я знал, что если я женусь на самую противную женщину в мире, у меня все равно будет хорошая семья. Я просто это знал. Почему? А благодаря разумению, о чем я проповедовал в четверг. Благодаря тому, что открыто мне. Потому что я знал, что мне нужно делать относительно этого слова.
Многие из вас ждете, пока ангел придет, тогда вы будете жениться. Не ждите ангела, ждите принцессу. Амен. Когда я был студентом, студенты тогда иностранцы делали разные бизнесы, чтобы выжить в Советский Союз. Привозили джинсы и так далее. Шарпы, магнитофоны, даже кулуки привезли из Запада, чтобы продавать. Но тогда это рассматривались как макулации или как называется. Спекуляции. Это по всему миру, это есть бизнес по всему миру. По всему миру это называется бизнесом, а тут называется спекуляцией. Советский, ну, что поделаешь. Коммунизм. Но слава Богу, я был верующим. И я понимал, что раз говорят, что это противозаконно, я не буду это делать. Я жил хуже всех в общежитии. У меня был свой ленинский кроват. А все иностранцы использовали свои специальные кроваты. У меня не было ни охладильника, ни телевизора, ничего. Ни магнитофона. А у них были эти вещи. Но они говорят, что ты пропадешь. Ты пропадаешь, парень, из-за веры. Некоторые из них, они ушли и строили себя дома, дома. Они строили здание у себя дома. Покупали машины, будущие студенты. Это вы видите разницу. А я даже не мог себя лично. Это самое. Но потому что я знал, что Библия говорит. Я знал, что моя будущее гарантировано. Моя будущее в руке Божьей. Я не знал, как это будет, что будет. Иногда дьявол меня присылал искушение. Чтобы тоже согласиться с ними, что, наверное, у меня не будет ничего в жизни. Наверное, я пропаду просто. Может быть, они правы все-таки. Потому что я не вижу возможности, откуда, что будет. У всех бывает эти искушения, это у всех. Я знаю, что многие из вас, вы надеетесь, что что-то будет хорошо в моей жизни, но вы думаете, откуда? Но иногда вы чувствуете, все будет хорошо. А иногда, может быть, я и не выйду замуж вообще никогда, но ничего. Может быть, у меня никогда не будет своя квартира, но ничего. Это потому что дьявол искушает. Но ты можешь дойти до такого места уверенности благодаря Слову Божьему. Когда ты скажешь, что я знаю, что я знаю, что я знаю. Потому что написано в Слове Божьем, я буду успешным. Успех во всем. Я отчу верить Богу, что после этой проповеди каждый из нас будет абсолютно уверен. И, безусловно убежден, что у него будет успех в этой жизни. Как ни крути, куда ни поверни, я буду успешным, у меня получится. И я это вам покажу в Слове Божьем. Откройте со мной, пожалуйста, Второзаконие 28. Второзаконие 28. Это 5 книга Моисея. С 1 стиха по 14 стихи. С 1 по 14 стихи. Второзаконие 28. Вы здесь? Давайте с 1 стиха будем читать. Если ты, когда перейдете за Иордан, будешь слушать гласа Господа Бога твоего, голоса Господа Бога твоего, тщательно исполнять все заповеди Его, которые заповедую тебе сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли. Это я беру для себя это слово. Я буду во главе. И это не только для меня, это для всех нас. Библия же для всех, правильно? И Библия говорит, Бог говорит нам только одно условие. Слушайся мне. Если ты будешь слушаться Богу, просто, когда я только что покаялся, я думал об этом стихе, о том, что значит, мне нужно быть совершенным. Я говорю, Боже мой, как же я стану совершенным? Чтобы я не совершил ни одной ошибки. Чтобы я не согрешил ни один грех.
Тогда, наверное, Бог это сделает. Не. Бог этого не ожидает от вас. Бог хочет послушания. Он знает, что как бы ни старался, у тебя будут ошибки в жизни. Поэтому тут имеется в виду о том, просто чтобы ты следовал за ним. Будучи верующим, который не грешит, не живет в грехе, значит, и который делает то, что Бог говорит ему делать. Допустим, одна женщина, я слышал ее историю сегодня. Она была дома одна, кто-то приходил к ней и говорит, я хочу вам помочь убрать, то есть, траву, сечь траву. А он говорит, что нет, мой муж будет мне помогать, я не могу сейчас. Она говорила, я не могу, но не надо ваша помощь. И он пришел второй раз. Говорит, хорошо, возьмите мой телефон и адрес, позвоните мне, если надо будет. Она говорит, хорошо. И она начала работать за компьютером у себя дома. И вдруг Бог говорит ей ясно, она внутри себя просто слышала голос. Иди, закрой дверь и не открывай больше. Но это уже другой день, это уже через 2 недели или что. Но она сказала, как это так? Мой ребенок гуляет на улице. Но, наверное, это мне просто показалось. Второй раз, иди, закрой дверь. И больше не открывай. Но она говорит, я не знаю, никогда, я напечатаю сначала. Печатай. И через 5 минут, это человек, который раньше уже предлагал свою услугу, пришел и опять звонил. И она говорит, кто там? Говорит, это я. Можно откройте мне, я спрошу вас что-то. И она пошла, и забыла уже то, что Дух Святой. И она начала, она говорила, я забыла, что Дух Святой только что сказал. Но мне начала, что-то, Дух Святой начала ее дрожать, какое-то беспокойство внутри. И она вспомнила, не открой дверь. И закрой дверь, и не открой больше. Говорит, что вы хотите? Он начал уговаривать, и она открыла. Он вошел и изнасиловал ее. Но кто виноват? Бог или она? Поэтому Бог говорит, слушайся голосу моему. Если Бог говорит нам через Библию или через Его Духа, слушайся Ему. Это так просто. Не думайте, что слушайся голосу Бога или сохранить Его заповедь, это так тяжело. Надо быть святым. Не. Просто повседневной жизни, что Бог тебе говорит, делай. Все. Аминь. Это не тяжело. И Бог говорит в этом 1 стихе, что если вы будете слушаться голосу Господа, Он говорит, я поставлю вас, я поставлю тебя выше всех народов земли. Всякий раз, когда вы будете молиться, всякий раз, когда разочарование, огорчение придет в вашу жизнь, вспомните этот стих. Я служу Богу. Я слушаюсь Ему. Я следую за Ним. Он обещал поставить меня выше. Я не буду последним в жизни. Я не буду неудачником в жизни. Бог сказал. В прошлое воскресенье я говорил средства, как мы активизируем Слово Божье и волю Божью в нашей жизни. Это веру. Бог сказал, что Он поставит любого человека, кто слушается Его голосу, выше в этой земле. Я слушаю Его голос. Это для меня. Я это верю. Я и мои дети, и мои внуки, и мои потомства, никто из нас никогда не будет просить хлеба у людей. Никто из нас никогда не будет заурядным, не будет бедным, не будет не просто бедным, не будет обыкновенным. Никто больше моей семьи, моей потомки не пойдет пешком. Никто больше не будет не иметь свою квартиру. Никто больше не будет последним в жизни. Все мы будем богатыми, довольными, счастливыми и передовыми во имя Иисуса. Потому что Бог сказал. Я заслуживаю это. Это не моя заслуга. Но Бог сказал, сделай одно. Слушайся мне. Служи мне. Я делал свою шанс. Я претендую на Его обетование моей жизни. Выше все. Допустим, я не миллионер. Я не бизнесмен.
Vezi de считается, что проповедники негры, ну, раньше, где-то 20 лет тому назад, 30 лет тому назад, 50 лет, что проповедники это такие бедные папашка, батюшка, что ли. То он должен быть бедным и скромным. Но Бог говорит наоборот. Слушай со мной. И поставлю тебя вещи. Я не бизнесмен, но я ожидаю, чтобы обетование Божье исполнено в моей жизни. Я не работаю, как люди, но я ожидаю, что обетование Божье исполнится в моей жизни. Это Бог будет делать, не моя работа будет делать. Это Бог будет делать, не моя зарплата будет делать. Это Бог будет делать, не моя профессия будет делать. Вы знаете, многие из нас верующие, мы начинаем ошибаться. Чтобы существовать в жизни, мы начинаем полагаться на свои труды, на свой талант или на свои работы. Мы должны работать, но полагаясь на Бога. Потому что мы можем работать до завтра, если Он не даст успех, все. Ничего не будет. Ты можешь трудиться как хочешь. Если Бог не благоволит, жалко будет смотреть на тебя. Будет жалко смотреть на тебя. Но Бог это сказал, я поставлю тебе вещи всякого народа. Несмотря на то, что я не бизнесмен сейчас, я не, политик, я не, государственный деятель. Это уже исполняется в моей жизни лично. Я уже поставлен вещи. Это не значит, что ты будешь президентом. Это не значит, что ты будешь миллионером. Это просто значит, что ты будешь в категории людей на этой земле, которые посчитают. Это просто обозначает, что ты не будешь терять у твоих ровесников, ты не будешь слугу или рабом по другим людям. Это просто обозначает, что ты будешь иметь твое место и удовлетворение и счастье, что тебе не придется попрощайничать у кого-то. Бог настолько тебя благословит, что ты будешь доволен, ты будешь иметь твое дело, которое тебе будет принести радость и счастье. Поэтому бизнес – это воля Божья. Бог хочет, чтобы каждый человек имел свое дело. Но не каждый человек создан Богом быть начальником. Но ты можешь быть даже уборщицей и быть счастливым. Вы верите в это? Но наше дело, как верующие, это брать обетование Божье и говорить, что для меня это исполнится, и я буду над, а не внизу. Это Божье обетование для меня. И по мере того, как оно, мере исполнения этого слова в вашей жизни, как верующие, зависит от того, насколько вы высвобождаете вашу веру в это слово. Насколько вы стоите на это слово, и насколько вы напоминаете Богу, упоминаете Богу это слово, что Господь это сказал, это сбудется в моей жизни. Все то, что я есть сейчас, это слово Божье меня подвело туда. Я говорил в прошлой неделе, или когда, что я приехал сюда, я жил в общежитии. Я даже не мог платить $15 или $5 за одну комнату. Я вынужден жить студентом, который все то, что... Вот, я без ничего, без денег, без поддержки, без ничего, просто Библию. Брать Библию, я верю, это Господь, ты это сделаешь, Господь. И сейчас, я не знаю, кто из избранных депутатов Киева, из Киева, Верховный Совет, не пришел на благословение. Все приходили на благословение, чтобы молиться за нас, чтобы я пошел. Потихонечку, конечно. Над народом, благодаря Слову Божьему. Это пример. Что я говорю? Ты не знаешь, какими путями Бог тебя поведет в жизни. Но слушай согласу Его. Будь скромный, угоди Богу. Как ты можешь? Бог не просит у нас сверх того, что мы можем. Ну, просто как ты можешь? И возьми Его слово. Говорю, я верю в это. Это для меня, это сбудется в моей жизни. Я уже сейчас настраиваю и строю жизнь Фареса. Сам уже строю его жизнь. И его братья и сестры, которые будут. Я уже строю их жизнь сейчас. Я уже своей верою и воспитанием, которое я дам им, я уже копаю Библии, что мне нужно дать им, чтобы они не опустились ниже уровня, который Бог дал их отцу. Я уже знаю, что мне наставить, как мне наставить, что мне дать.
Потому что все есть в Библии. Успех во всем. Чему бы ты не призван? Это может быть, ты призван быть учителем в школе, или врачом, или уборщицей, или бизнесмен, или, если ты со Христом, ты с Богом. Если нету миллионера уборщицы, ты будешь, нету успешного уборщицы, ты будешь первым. Если ты даже повар, и нету счастливого повара, и ты будешь первым, знаешь, потому что ты будешь делать Слово Божье. Ты веришь Слову Божьему, ты наполняешь ему о его слове, и он оправдает и докажет себя сильным для уповающих на него. Но посмотрите второй стих. Второй закон. И придут на тебя все благословения сии, эти, и исполнятся на тебя, если будешь слушать глаза или голоса Господа Бога твоего. Только слушать голоса Бога, все. Быть вадимым Богу, все. Голос Его – это Его Слово. Воля Его – это то, что мы видим в Его Слове. Я хожу в церковь, я изучаю Его Слово, я беру и размышляю над этим словом. Я молюсь об этом слове, чтобы исполнить на моей жизни. Я помогаю людям, я даю десятину, я делаю то, что мне говорит делать. Это моя счастье. И я не просто это делаю и жду, о Господь, если ты хочешь, дай мне успех. Нет, я открываю это же слово и говорю ему, Господь, ты это сказал, что придет на меня все благословения эти. Все благословения. И ты поставишь меня над народами, над моими равными. Ты это сказал. Это свое слово. И Бог говорит, что приведите мне аргументы ваши. Приведите мне ваши доказательства. Почему я должен это сделать? Когда мы просим у Бога что-то, Бог говорит в Исаия 41 и 46 главе, Он говорит, что приведите ваши аргументы, приведите ваши доказательства. Почему я должен это сотворить? Напоминайте мне слова моего. Ибо я превозносил слово мое выше моего имени. 137 Псалом. Ибо я превозносил свое слово выше своего имени. Напомните мне мое слово. Почему я должен это делать для тебя? Почему я должен поставить тебе выше всяким народом, где написано? Почему все эти благословения должны идти на тебе? И где? Покажи мне, приводи мне твои доказательства. Поэтому мы привносим Богу слово. Твое слово так говорит Господь. Для меня есть женщина здесь, которая проблема по-женски. В области матки и так далее, или фимбриомы. Здесь, где-то здесь. Бог хочет исцелить вас. Положите руку на себя. Я запрещаю эту болезнь. Я постановляю исцеление и здравие. Кто это? Вы? Положите руку на себя. Будьте исцелены и здоровы. Во имя Иисуса. Мы напоминаем Богу. Ты сказал, так как ты сказал, ты не есть лжец, ты не есть обманщик, так как ты сказал, так и сбудется для меня. Почему это для тебя? Потому что ты сказал, кто слушает твой голос? Потому что кто слушается голос твоего? Все, я слушаю. Я служу тебе. Это мое наследие. 3 стих. Благословен ты в городе. И благословен на поле. Где бы ты ни был, на поле это символ на работе. Это как если человек фермер или что. То есть ты, когда ты дома, ты будешь благословен. Когда на работе, твоя работа должна быть благословением. У кого нет благословения с работой пока? Видите, это проблема. Что вам надо делать? Очень просто. Слушайте меня внимательно. Возьмите этот стих. Написано, ты будешь благословенный на работе и доме. Ты придешь Богу, Господь, я даю свою десятину. Я слушаю глаза своего. Я благословляю людей. Я делаю то, что ты мне открываешь. И твое слово говорит так.
Потому что Бог сказал, напомните мне мои слова. Приведите напоминание мое слово. Мое слово напоминайте меня. И докажите мне, почему я должен это делать. И вы говорите, Господь, ты сказал, что я буду благословен в городе. Это в доме, в семье, в городе. В обществе я буду благословен. Но ты сказал, что я буду благословен также в поле, на поле, у себя на работе. Поэтому я претендую на это благословение. И согласно Слову Божьему вы приходите на работу. Именем Иисуса Христа. Может быть, никогда никого нету там. Может быть, вы продаете одежды, допустим, или что вы продаете там еще. Обуви. Вы говорите, именем Иисуса. Вы приказываете вашим товарам. Бог говорит, что я буду благословен на поле. Я повелеваю благословение прийти на этот магазин. Я повелеваю Божье благословение прийти на эти товары. Именем Господа согласно Второзаконие 28:3. Именем Иисуса я буду благословен на поле. Я пророчествую, что люди придут и будут покупать по моим ценам. Я пророчествую и провозглашаю, я благодарю тебя, что это сбудется. В этом же месяце ты приведешь покупателей. И я получу прибыли не меньше столько-то. Я благодарю тебя, Господь, что я хочу послушать тебе. А кто слушается тебе, к нему придет все благословения. Вот что вам надо делать. Но если вы не слушаетесь Богу, вы не платите ни десятину, ни пожертвования, и вы хотите так молиться, кого вы будете обманывать, себя или Бога? Себе, конечно, потому что не будет работать. Бог не будет подтвердить то, что ложь. Бог будет подтверждать только истину. Здесь успех во всем. И я дойду до учебы тоже. Если вы студент, если вы учитесь, или что, если вы просто домохозяйка, чем бы вы не занимались, мы дойдем до этого. И этот принцип будет работать для всех. Успех во всем. Следующий стих говорит. 4 стих. Благословен плод чрева твоего. И плод земли твоей. Плод земли это уже бизнес твой, работа твоя. И плод скота твоего. Это твое бизнес тоже. И плод твоих валов. И плод овец твоих. Напиши Господу. Ты сказал, будет благословен. Плод земли моей. Это мой бизнес, это моя земля, это то, на чем я работаю, на чем я тружусь. Я повелевал его, чтобы оно стало благословением для меня. Я повелевал, чтобы плод чтобы моя земля начала произвести, чтобы мне кушать. Чтобы она мне начала давать то, чтобы мне давать Богу, на Божье дело. Я повелевал, чтобы мои овцы начали давать произведения свои. Я повелевал именем Иисуса, чтобы мои овцы начали давать, чтобы мне продавать, чтобы мне кушать. Это есть наследие мое, я беру это, Господь. И написано не только твой бизнес, и твой работы, твой труд будет благословен. Написано благословен также, первая часть 4 стиха, плод чрева твоего. Вот почему я говорю о фарисе, о своем, это плод моего чрева. Это твой ребенок, это твои дети. Ты должен провозглашать Божье благословение на твоих детей. Даже если у тебя еще нет. Дай им имена. Молись Богу, чтобы он дал тебе имена. Возьми имена, или какой ты хочешь. Дай им. И начни пророчество уже на них сейчас. Потому что написано, что благословен будет плод чрева. Если у тебя ребенок, она составляет тебя, этот ребенок составляет тебя плакать только. Вы знаете, что есть много матерей, которые их дети составляют их плакать. Это не благословение. Ты не плачешь от благословения. Ты плачешь от радости, когда благословение. Потому что Божье благословение обогащает. И печаль с собой не приносит. Не может быть, чтобы Божье благословение приносило с собой печаль. Нету печали в Боге. Нету печали в Боге. Даже когда Он испытывает нас, Он дает нам великие радости. Поэтому если у тебя ребенок, ни тепло, ни горячее, ни радость, ни горечь, ничего не поймешь. Ты скажи, нет, это не то, что Бог сказал. Бог сказал, что плод моей чрева будет благословение. И на этом я стою
Это мое наследие. Я пророчествую тебе, Андрюша. Я пророчествую тебе, Аннушка. Я пророчествую тебе, Анжела. Я пророчествую тебе, Славика. Я пророчествую тебе, Александра. Именем Иисуса тебе будет благословение. Благословение Божье наполнит твою жизнь. И это благословение придет на меня и на твою окружающего во имя Иисуса. Ты должен брать Слово Божие. Говорю, Господь, я слушаю тебя. Это то, что ты сказал мне. Я принимаю это слово, и я верю в тебя, Господь. А также пятый стих. Благословенны житницы твои, и кладовые твои. Это через слово Бога, Божье. Житницы и кладовые, это то, что у нас должен быть житницы. У тебя должен быть счет в банке. У тебя должен быть карман. У тебя должен быть деньги, где запасные будут. Здесь у вас должны быть кладовые и житницы. Многие из нас, мы даже никогда не задумывались об этом. Мы даже не задумывались об этом. Я еле-еле выживаю. Может быть, у меня даже не хватит деньги, чтобы открыть счет. Я верю Господу, что Он даст тебе деньги открыть счет. И ты не просто откроешь счет, но деньги будут поступать туда по вере. Потому что Бог говорит, что благословятся твои житницы и кладовые твои. Я это верю. Потому что праведные оставляют наследство своим внукам. Я оставлю что-то своим детям. Вы здесь? Возьмите Слово Божье, применяйте это к себе. Благословен ты при входе твоем, и благословен ты при выходе твоем. Потрясающе. Успех во всем. Паразит перед тобой. Господь врагов твоих. Так что если ты смущен от твоих врагов, возьми Слово Божье. Бог говорит, что Он паразит врагов перед тобой. Восстающий на тебя. Одним путем они выступят против тебя, а 7 путями побегут от тебя. Чтобы ты знал. Но Бог не сказал, что они не выступят против тебя. Они выступят, пускай выступают. Но Бог знает, чтобы, как их сделать, чтобы они побежали 7 путями. Ты просто должен взять это слово и говорить, да, это для меня. Пошлет Господь тебе благословение в житнице твоих и во всяком деле рук твоих. Видите? Какое дело ты занимаешься? Неважно. Всякое дело. Все. Это значит, к чему бы рука твоя не прикоснулась, будет благословение. Он благословит тебя во всякое дело, которое рука твоя прикоснется. Всякое дело. И благословит тебя на земле, которую Господь Бог твой дает тебе. Это наше наследие. Давайте скажем, это мое наследие в Боге. Успех и благословение – это мое право в Боге. Вот почему я приглашаю всех вас на 20 сентября. Вам надо, если кому-то надо из вас взять отпуск, вам надо брать на это время. Или какую-то гулянку, или как вы называете. Алгул за свой счет только. Христиане не имеют алгул. Но если за свой счет, начните предупредить сейчас ваших начальников. Потому что это с утра. 20 по 24 здесь будет с утра до вечера. А потрясающий семинар об успехе в жизни. Аминь. И Бог доведет до этого во имя Иисуса. 10 стих. И увидят все народы земли, что имя Господа нарисается на тебе, и убоятся тебя, и даст тебе Господь изобилие во всех благах. Давайте скажем все за мной. И увидят все народы земли, что имя Господа Бога нарисается на мне, и убоятся меня. И даст мне Господь изобилие во всех благах. Я принимаю это, Господь. Это мое наследие. Это твое слово ко мне. Я не останусь в этом положении моей жизни. Мой Бог даст мне изобилие во всех благах. Я верю этому. Бог это сделает. Я не сомневаюсь в этом. Ибо Господь не лжец. Он не обманщик.
Я слушаю его голосу. Его слово исполнится в моей жизни. Аминь. Плодишь чрева твоего. Двенадцатый стих. Открой тебе Господь добрую сокровищу свою. Бог откроет свою добрую сокровищу. Скажите, у Бога есть сокровища. И его сокровища наполнено добрыми благами. Потому что написано добрые сокровища. У него только добрые сокровища. У него нету плохой. Аминь. Чтобы оно давало дождь земле твоей вовремя свое. И чтобы благословят все дела рук твоих. И будешь давать займы многим народам. А сам не будешь брать займы. Вот до такой уровня благословения Бог хочет довести нас. Чтобы мы начали давать другим займы, но чтобы мы сами не пропросили займы. Аминь. Бог хочет благословить нас до такого, чтобы мы всегда полагались на него за наше обеспечение, за наши нужды. Но чтобы мы не брали у людей. Это Бог говорит. 13 стих. Сделай тебя Господь главой, а не хвостом. И будешь только, это для студентов. Когда я приехал сюда учиться в Советский Союз, мой учитель мне сказал, как у тебя никогда не получится говорить по-русски. Ты никогда не будешь говорить по-русски. Он говорит, я атеист, но если ты заговоришь по-русски, и если ты поступишь в университет, это он мне говорил, это подготовительный факультет, где мы изучали русский язык. Он говорит, если тебя не возьмут в университет, тебе придется уехать домой, ты никогда не заговоришь по-русски, потому что у тебя язык не поворачивается. И он говорит, если ты заговоришь когда-нибудь, я уверую в этого твоего Бога. Представляете себе? А как вы думаете, на каком я сейчас говорю? Он не знает. К концу этого года я стал лучшим студентом в его классе. Я стал лучшим студентом. Он открыл рот. Я говорю, потому что после того, как он это сказал, мне так обидно стало. Я говорю, Господь, это уже становится твоя битва. Я не мог спать ночью до 3. Я говорю, Господь, сделай что-нибудь. И он сделал. И я открыл это местописание именно. Братья и сестры, если вам тяжело учиться, или если на работе у вас что-то не получается, если что-то лучше вас, или вы сзади где-то, возьмите это слово. Сделай тебя Господь главою. Голова это значит первое место. Я учился в университете, где 16 тысяч человек. В моем потоке где-то около 1000 учились в этом году. И я стал лучшим студентом. Среди русских, арабов, европейцев, все. Я стал лучшим студентом. Единственный, кто получил красный диплом и не пересдавал ни один экзамен. Благодаря Слову Божьему. Благодаря Слову Божьему. Потому что я стоял на это. И я вам расскажу, как это делается. Как мы можем стать лучше других? Как мы можем стать отличниками там, где мы находимся, на работе и в производстве? Это вторая часть моей проповеди. Как нам стать отличниками во всем? Возьмите такое слово, допустим, которое говорит, сделай тебя Господь главою, а не хвостом, и будешь только на высоте, а не будешь внизу, если будешь повиноваться заповедям Господа, Бога твоего, который заповедует тебе сегодня хранить и исполнять, и не отступишь от всех слов, которые заповедуют вам сегодня, ни направо, ни налево, чтобы пойти вслед иных богов и служить им. То есть, если ты будешь слушать Господу, Бог говорит 13 стих, сделай тебе главою, а не хвостом. Будешь только на высоте. Скажите, я буду только на высоте. А не буду внизу.
Потому что я повинуюсь Слову Божьему. Аминь. Вторая часть проповеди – это как быть отличником во всем. В учебе, в производстве. Но я вижу, что если я сейчас начну, не успеем. Я продолжу в следующее воскресенье. Это будет стратегия, это то, что я сейчас буду говорить в следующее воскресенье. Это вы еще не знаете. Точно вам говорю. Вы еще не слышали. Я хочу дать вам ключ. Как быть отличником, именно отличником во всем. Отличником, это значит первым. Это как приобрести Божью мудрость, которую имел Даниил. Стратегия есть в Слове Божьем. Когда Господь открыл мне, я ахнулся. Но Слово Божье правда. Вы будете лучшими. Но пока что давайте возьмем это второзаконие, преклоним нашу голову и скажем: Господь, я верю в Твое Слово. Исполни каждое слово моей жизни. Поговорите с Богом. Поговорите с Богом. Я хочу быть успешным в моей личной жизни, в семье, в бизнесе, в твоем видении для моей жизни, в моей работе, на поле, в городе. Я хочу быть головой, а не хвостом. Боже, я прошу Тебя, прикоснись ко мне, помоги мне. Ты сказал, если я буду слушаться глазу Твоему, голосу Твоему, Господь, я слушаю Твой голос. Я храню Твою заповедь. Я хожу и слушаю Тебя. И я провозглашаю, что будет благословена моя поле. Мой дом будет благословен. Мои звери, мои дети, плод моего чрева будет благословен. Я буду иметь изобилие во всем. Это Твое слово, я это беру для себя. Ты поразишь передо мной все врагов, восстающих на меня. Одним путем они выступят против меня, а 7 путями они побегут от меня. Благословен буду я в входе моем и в выходе моем. Житницы мои будут благословены, и кладовые мои тоже. Это Твое слово. Ты это сделай, потому что Ты это сказал здесь. Я верю в это. Я слушаю Тебя, я делаю то, что Ты говоришь. И Ты делаешь то, Ты сделаешь, что Ты говоришь, Господь. Бог хочет, чтобы у нас были житницы. Кладовые. Чтобы дело Евангелие могло распространиться. Чтобы люди могли прийти к покаянию. Чтобы правда и доброта Божья могла наполнить всю землю. Потому что если у нас не будет денег, у Бога тоже, Бог же не будет посылать деньги с неба. Бог хочет, чтобы мы, как Его дети, были благословены, чтобы могли финансировать дела Божьи. Я только что был в Одессе. Провели конференцию Одесса для Иисуса. Потрясающее благословение там. До того я был в Грузии тогда. Все люди нуждаются в Боге. И вы знаете, мы пойдем по всему миру. Мы с этой церкви пойдем по всему миру. Для этого нужны деньги. У нас тоже церковь там начинается в Одессе. А уже там год. 100 с чем-то человек. Но у них даже ничего нету. Ни гитары нету, ни клавиши нету. Но я сказал, приедьте в Киев на этой неделе. Мы подарим вам клавишу. Я просто так сказал. Я не знал. Но я знал, что у нас, дай Бог, будет пожертвование хорошее сегодня. Мы подарим им, как церковь. Чтобы они могли тоже строить такую церковь. Я был в Одессе. Извращение там ужасно. Особенно молодые девушки. У них нету никакой надежды, ничего. Они только туристов ищут. Туристов или кого. Портовый город. Но мы принесем спасение Бога везде. И в Китае, и арабские страны. Поэтому Бог должен благословить тебя. Поэтому не потеряйте надежду о себе. Сколько бы вам не было лет, ваши лучшие дни впереди. С Богом. Потому что вы будете слушать проповеди. Потому что вы будете поступать по слову. Даже если вы уже не хотите благословения, Бог все равно будет исполнять свое слово.